Ну, я когда книгу писал, у меня была только одна эта самая мысль, чтобы значит, то свое ноу-хау, которое у меня есть, донести как можно большим людям, как можно большему числу. Потому что я сколько раз вот этих самых э, читал и слышал от людей, ну, их там в Америке говорят, что уже, уже в 80-м году было 20 миллионов, 22 миллиона, те, которые умерли и видели тот свет. И никто из них, я сколько вот э, самое перерыл этого всего там, пересмотрел, перечитал, переслушал даже от э, свидетелей, даже, кто сам пережил такое, и никто из них никогда ни разу не обратил внимания на то, что вот эти, которые там фигуры появляются. Особенно первая такая фигура, что она как бы светящаяся, такая вся баровная, прямо как вот-вот-вот она вот тебя, вот она вся твоя э, душа как бы, твоя, тут же тебе на встречу идет. Что на самом деле это дьявольский обман. Она а потому и светится, что она Люцифер называется. Это ее настоящее имя Люцифер. Но я просто как-то сначала то я это э, понимал и думал, что остальные это понимают. Как бы на, на себя все меряешь, на свой этот самый тезаурус, э, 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 как называется это дело. Значит. А потом на, оказывается, что это люди совершенно как мухи на липучку, спокойно вот, э, и думает, что вот они, э, вот у, умер человек, у него зашатом шатом отлетело, значит, на операцию это делал, вот, какой-то клинической смертью Встрече, там, и ну, встречу этой самой, ну, его вернули, ну, там, оживили. И он, значит, вот, господи, значит, когда же это будет наконец снова? Такое прекрасное переживание, так неохота, значит, опять он на тот свет попасть, значит, человек это пережить по-новой. И вот это уже КБРА для него. А, <связывая> а я тоже, я же три раза все таки прогулялся на тот свет. В 14 лет вот, 40, потом это, когда мне 46 было, и вот вот в 40, 40, 10 лет назад еще раз прогулялся. Через два года буквально, там, значит, самые... Отряд. Ну и что? Я-то я вижу, что, э, если приглядеться к этой фигуре, у меня было время это три раза, за рыбок браться, на самом деле. Вот. И смотрела, это ж не то, это, это как раз то первое испытание, которое православные считают, что это э, монетарство. Это даже не, это не чистилище, потому я все-таки больше... Чистилище тоже, Но имеет право на существование, такая как бы, концепция. Но мы знаем, что она гораздо ближе к этому самому, к такому, значит, к той какой-то такой, к, по крайней мере, к первоначальной этапам, как ты вот умрешь. А, позвольте, а в какой мере Хармс принимал участие в создании этой книги? Ну так Харм, что моя юность, молодость, это самое. Я его еще в студенческие годы, тогда еще в 70-е начало было, я его еле-еле тогда, значит, достал, перепечатано на какой-то там восьмой экземпляр на машинке, еле читаемый. И там, помню, весь курс у нас, у нас, тогда передавали, этого хамса друг другу. И она очень... Да, в принципе, книга, да. В принципе, книга, она в таком стиле не написана, потому что, ну, не мог я серьезно это все, как бы, так же заточил. На, на то, чтобы она была в таком шутовском стиле, в таком слегка написана, в немного отстраненном отстраненным, и а, потому что ну, Ханс, он, это как бы а, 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 такую создал парадигму шикарную, а основа для очень многих этих самых а, таких э, литературных последствий. Ну все эти оберюты, собственно говоря, Веденский там и этот самый. Евгений Шварц, там типа, вообще целых этих То есть Мы можем говорить о непосредственном влиянии. Да, этих... да, да да. И, да, да. И потому они ни, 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 в, коей, ни в коей мере отсюда даже не мог вырваться даже при желании. Хочешь донести, так надо быть шутом вороховым. Если действительно хочешь донести что-то такое, что хочешь, что хочешь донести, а не просто так сказать засветиться. А меня это действительно актуально было, потому что вижу, что опять же, что люди ну, никак не хотят, то есть не не хотят, нет у них э, мистического опыта, он всей цивилизацией, он э, постоянно долбился, долбился, это не парадигма, ну даже картизианская парадигма, она загоняет человека все-таки вот то, что есть, то есть, масло Не дай бог там, куда шаг вправо, шаг влево сыграется вещи сон приснился совпадение обязательно, хотя он может сниться <laughs> с такой вероятностью, что там один к миллиарду, а нет, все равно это совпадение, как только как бы считается. И донести то, что вот я хочу донести, то, что там, что это очень нельзя, это очень надо осторожно в этом по себя вести, что это просто как, как по недаром в этих, даже вот мусульманство есть это. Вот пройтись над... Э, это испытательный процесс, пройтись, это как бы по, по тоненькой струе, э, струнки спрун, такой, мо мостик такой, вот шаг вправо, шаг левый и грохнешься навсегда уже вот в это пекло там мусульманское, вот, а тут, значит, она, э, эта ситуация как раз такая, что, на, что надо было, э, лю, чтобы люди читали хабы, и смеялись, ну, потому и читали, и чтобы, значит, у них отложилось, это, вот я считаю, что это какая-то миссия главная в этой жизни моей. То, что я успел, и то, что значит, надеюсь, что это кому-то пользу принесет. Ну вот и все.